Резкое понижение температуры, осадки и снежная метель ожидаются в нескольких областях Казахстана. Под влиянием южного циклона в северных, северо-западных и центральных регионах температура может опуститься до -8, -18 градусов. В южных и юго-восточных областях прогнозируется -5, -12 градусов мороза, а на юге страны температура понизится до -5 градусов. Тем временем в Казавтожол сообщили о закрытии дорог в 4 регионах из-за ухудшения погодных условий. Ограничено движение транспорта в Акмолинской, Жетсусской, Кызылординской и Северо-Казахстанской областях. Специалисты призывают водителей воздержаться от дальних поездок. Пройдут осадки в виде дождя и снега. 26-27 февраля в юго-восточных регионах пройдут сильные осадки, дождь, снег. В горных районах в виде снега. Осадки будут сопровождаться усилением ветра, низовыми метелями и гололедом. По республике Казахстан прогнозируются туманы.